Так, ну а это мы зажгли костер 31 декабря. И снег, в куче снег горит. Вон там Захар стоит, помашите ручкой. Больше дыма, чем огня. Костер горит, снег плавится, дым идет. А на улице солнышко летний, как летом. Снег сверкает на солнышке. Красотища. И у нас горит костер, горит огонь. И снег плавится. Пусть горит все плохое, что было в этом году. И не останется от него ничего. Пусть останется только хорошее. Наверное, ничего не останется. Только прекрасное все останется. Да. Мне кажется, плохое немножко останется, потому что снег может не везде растаять. И чуть-чуть Так снег это неплохой же. Ну да, он плохой. Он хороший снег. Ой. Останется только все самое хорошее. Ясно, чтобы не показ. Приготовьтесь. Приготовьтесь.